Завораживающий процесс горения поленьев в камине мы наблюдаем через экран. Стальное заграждение, которое защищает от сильного жара. Кроме того, экран замедляет поступление дыма в трубу, а это понижает тягу, вызывающую повышение температуры. Производство камина начинается с раскраивания стальных листов толщиной в 8 мм. Станок с компьютерным управлением вырезает детали, из которых рабочие будут выгибать различные части камина. Лазер быстро и с удивительной точностью прорезает металл. При этом у всех деталей получаются ровные и гладкие края, ведь они создаются с помощью луча, а не пресс-формы. Чтобы поднять и доставить металл в следующую зону, используют сильный магнит. Из самой большой детали делают обрамление, из которого получатся стенки и задник камина. Компьютер опускает гидравлический пресс, изгибающий сталь в нужных точках. Теперь деталь помещают на сборочный стенд, чтобы она не смещалась во время сварки. Сначала приваривают перед, а потом воздухозаборник, через который будет поступать кислород, необходимый для горения. Затем присоединяют верх, защитный экран и воздушные каналы, которые также предназначены для поступления кислорода. Очень важно, чтобы сварка была высококачественной, ведь швы будут подвергаться воздействию экстремальных температур. Теперь к камину прикрепляют дно с отверстием, через которое в специальный поддон будет просачиваться зола. Затем приваривается стальное кольцо, к которому присоединяется дымоход. С помощью болтов камин крепится на основании, которое также сделано из стали. Тем временем по периметру каминной дверцы с помощью силиконового огнеупорного клея приклеивают стекловолоконный уплотнитель. Он не позволяет поступать воздуху, который может вывести процесс горения из-под контроля. После установки ручки приваривают дверные петли. Внутренняя полость камина, где горят дрова, называется камерой сгорания. Она выкладывается кирпичом, чтобы стенки могли выдержать экстремальные температуры. Со временем кирпичи трескаются, но их легко заменить. Наконец, устанавливают стальную крышку для зольника. Теперь камин отправляется в окрасочную камеру, где на него наносят слой термостойкой краски. После того, как она высыхает, рабочий снимает дверцу и устанавливает стекло. Не простое, а содержащее керамику, которая позволяет выдерживать температуру до 1090 градусов по Цельсию. После установки стекла рабочие присоединяют декоративные элементы и наклеивают ярлык с информацией. Затем дверцу устанавливают обратно и закрывают, после чего спереди на камин прикрепляют логотип компании, а сзади прикручивают вентилятор. Он будет выдувать из камина горячий воздух. Когда камин покидает фабрику, краска на нем уже высохла, но еще не до конца закрепилась. Это произойдет только после того, как вы впервые разожжете огонь. То есть процесс изготовления камина завершится прямо у вас дома.